Накануне вечером на стадионе КС «Канара» прошел очередной матч первенства России по футболу. Второй дивизион «Зона Запад». Против Нарфаминской «Нары» БФР играла команда «Торпеда Зил» из Москвы, которая считается одной из лидеров чемпионата. Сегодня здесь на стадионе КС «Канара» будет проходить очень интересный матч. Серьезный соперник. Наша домашняя команда «Нары» БФР готовилась к этой игре, готовилась ответственно. Мы желаем им справиться с этой сложной задачей. Мы все болеем, мы их поддерживаем, мы за вас. Удача в любом виде спорта имеет большое значение. Но в данном футбольном поединке нархоминцам потребовалось еще и колоссальное упорство, чтобы противостоять таким сильным соперникам. Ожидания фанатов на РФШБФР начали оправдываться уже в самом начале матча. Игра преимущественно проходила у ворот торпеда ЗИЛ. Фанаты поддерживали наших ребят громкими кричалками. Однако на 29-й минуте игры гости забивают нам первый гол. Его автор Константин Ионов, номер 20. Во втором тайме повторилась та же картина. Наши игроки ничуть не уступали москвичам. И на 68-й минуте отвоевали одно очко. Гол забил Алексей Кузнецов. Еще несколько опасных моментов у ворот Торпеда Зил, к сожалению, не были доведены до конца. А на 78-й минуте наши ворота были поражены победным голом команды из Москвы. Счет 2-1 не в пользу Нараша БФР. Разочарование нарфаминские болельщики не испытали. Они были довольно красивы. И упорной игрой своей команды, заслуживающей, по мнению знатоков, твердую четверку. Лисан Рябина, Александр Мушкин, Нарфаминский телеканал.